Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии. Земной вам поклон. Тема сегодняшнего гадания звучит так. С чем и кем вам придется столкнуться в самое ближайшее время? Что вас ждет? Пожалуйста, если тема интересна, посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни мысленно, либо вслух, задайте такой вопрос. С чем и кем мне придется столкнуться в ближайшем будущем? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую нужную, самую важную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, с чем и с кем вам придется столкнуться в самое ближайшее время. В ближайшее время я смотрю на 3 месяца. Вы можете, конечно, загадывать свои сроки, но не загадывайте слишком близко. Так, давно не было таких интересных рисунков. Ну, девочки, мальчики, кто смотрит мои гадания, буду говорить как есть. Если кто-то не желает слушать каких-то предостережений, то ваше право. Да? Я до гадания хочу вас предупредить. Здесь вышли знаки высших сил, которые диктуют свою волю. Да? Поэтому, мои дорогие, если вы не желаете услышать какие-то предсказания, которым суждено исполниться, пожалуйста, переходите на другие видео, на другие гадания. Для смелых я начну трактовать знаки. Знаки очень сильные. Знаки. Давайте я расскажу сначала про негативные знаки, да, потому что это надо знать. К этому нужно быть готовым. Во-первых, есть человек в вашей жизни, который притворяется. Притворяется — это человек интригант, абьюзер, человек лицемер с двойным дном и человек, который вас использует. Извините за слово, но так оно есть. Человек очень жестко вас использует. Человек может даже о вас распространять какие-то гадости. Человек может вас подставить. Человек может вас просто подвести в самый ответственный момент. Человек прикидывается очень хорошим, добрым другом. Человек прикидывается любящим вас человеком, да? Тем, кто о вас заботится, тем, кто о вас переживает. Но есть корыстные мотивы. Очень жесткие корыстные мотивы есть у этого человека. И его путь — это в обратную сторону от вас и от счастья. Если у вас в жизни есть такой человек, которого вы подозреваете, а вы можете подозревать этого человека, потому что от него уже вы получали какие-то сигналы, которые прям негативные были, очень негативные, и человек вас просто переубедил, что нет, это все ерунда, тебе показалось. Проверяйте все документы. Здесь человек может попросить вас что-то на него написать, переписать, может там доверенность какую-то попросить, может быть попросит быть поручителем по кредиту, может вообще попросит взять кредит, может, не знаю, там попросить, чтобы его там прописать. То есть здесь идет какой-то, как хотите, корыстный мотив, корыстная цель. Вас обобрать как липку, да, попользоваться вами, подставить вас, подвести, вот что-то задумал коварное, лихое. Сначала человек сомневался, сначала человек, он не был таким плохим, как есть, но какой-то его внутренний гонор, какие-то внутренние его противоречия, что ли, да, вот что-то его заставляет совершать такие поступки. Человек 100% находится под магией. Магия какая-то очень застарелая, давнишняя, она просто его сводит с ума. Человек иногда не отдает отчета, что он делает. Я не люблю такие топики, да, на общих гаданиях про магию и прочее, но здесь очень четко видно, у человека просто раздвоение личности происходит, да. С одной стороны, он вам улыбается, вроде как все хорошо, и даже какие-то хорошие поступки от него вы видите, милые, добрые, но
стоит просто, не знаю, там солнышку за тучки зайти, и все, человека лицо прям гримаса искажается каким-то прям злобом, ненавистью. Какие-то вот злобные моменты вы в нем ощущаете, опасные моменты. Это может быть, как мужчина переворачиваете на себя. То есть зло уже полностью окутало сердце этого человека. Человек этот плохо кончит. Попомните мои слова, он плохо кончит, либо она. Но это случится не сейчас, это пройдет время. Человек еще успеет натворить бед и дел в этом мире. И не только вы пострадали, либо пострадаете от этого человека, есть другие пострадавшие и будут еще, к сожалению. Человек реально, вот он как спрут, понимаете, перевертыш человек. Человек, ну, извините, я скажу так, это орудие дьявола. Вот как хотите. Если понимаете, кто этот человек, бегите. Просто вот отворачивайтесь и бегите на все 4 стороны, лишь бы не соприкасаться, потому что этот человек, он гипнотизер, он может уговорить вас, загипнотизировать вас одним взглядом. И вы, вот как, знаете, вот этот кролик перед удавом, да, вы ничего с собой не можете сделать. Этот человек, он умеет подавлять вашу волю. Да не только вашу, он на всех так может повлиять, подействовать. Но у него какой-то знак есть, знак того, что он как проклятый идет. Вы простите меня за такие слова на общих гаданиях, но я должна предупредить. Я заранее предупредила, да, если не готовы, не слушайте. Вот смотрите, даже говорю, у меня даже солнце зашло. Набежали огромные тучи, откуда они взялись, непонятно. Послушайте, у него есть знак на его теле. Это пирамидка, перевернутая пирамидка, либо из родинок состоит, либо родимый знак. То есть это есть. Может быть даже шрам в виде перевернутой пирамидки. Присмотритесь. От этого человека нужно держаться подальше. Вот как хотите, очень опасный, коварный человек. Еще раз говорю, может быть женщина, мужчина. Если смотрят женщины, то это мужчина. Если смотрят меня мужчины, то это женщина. Человек, который сводит вас с ума, человек, который контролирует вашу волю и ваше сознание. Человек, который может вас погубить. Понимаете? И вы должны быть аккуратны. И вы должны предпринять все меры, чтобы себя обезопасить именно от этого человека. Мой вам совет — идти, убегать, прятаться, не поддаваться на уговоры, не смотрите в глаза, не слушать его льстивые слова, а разговаривает он словно, как, знаете, ручеек журчит, просто убаюкивающий, как-то может уговорить прям любого. Будьте очень аккуратны. Вот этот человек, он вышел в центре, он с перевернутой головой, его путь на дно. Понимаете, он вас на дно тоже утащит. Вот этот момент здесь очень четко показан. Следующее. Здесь у вас 2 большие мощные рыбы, но рыбы хищные, рыбы опасные. Знаете, вам придется вот на ближайшее время пройти сквозь какую-то дорогу опасности, недопонимания, каких-то острых моментов. Но я скажу вам так, что вы сильнее, чем эти обстоятельства, вы сильнее, чем любые обстоятельства и любые самые сложные ситуации. Вы сможете. Почему? У вас есть мощная защита от неудач, от каких-то, скажем так, воздействий извне. Вас защищают духи вашего рода и вас защищает ваш ангел-хранитель. Это есть, это не дать не взять. Но главное, чтобы вы сами не испугались. Потому что неудача, она придет тогда, когда вы испугаетесь. Когда вы себя посчитаете слабым человеком, когда вы откажетесь от какого-то исполнения. Да? Скажете, что все, вот у меня не хватает сил, да, я отпущу этот спасательный круг, да, и пойду ко дну. Вот этот момент. Потому что вы можете, мало того, что вы можете пройти эти опасности, вы можете еще вот эту огромную хищную рыбу поймать себе на крючок и, скажем так, выгодно ее продать, либо ею кормиться очень долго. То есть вам придется столкнуться с людьми, которые выше вас, старше вас, не знаю, там, значимее вас, неравные какие-то вот будут переговоры, когда они, вот эти люди, да, может быть 2 человека, может быть несколько, они давят на вас своей какой-то, не знаю, властью, может быть, своей
статусностью, да, какой-то своей особенностью. И вас пытаются сломать, вас пытаются, ну не знаю, на цепь посадить, да, вот как-то так. Это могут быть ваши работодатели, это могут быть люди, наделенные властью. То есть какой-то момент происходит. Что нужно вам? Вам нужно стоять на своем, вам нужно быть человеком, который не скандальный, но человек, который стойкий, понимаете, вот как оловянный солдатик. Вы выстоите, потому что тот запас энергии, запас сил, который есть у вас, вот им даже не снилось это. Они прячутся за своими тайтлами, за своими позициями, постами, да. Они за этим прячутся. На самом деле они пустые. Да, у них острые зубы, но они могут их сломать, а вас их не напугать, да? То есть не получится у них запугать вас. Еще раз говорю, если вы этого хотите, если вы скажете, что ой, я маленький человек, что я могу, к сожалению, может быть и неприятный исход. Вам нужен человек, который будет вас мотивировать, вам нужен мотиватор. Это может быть хороший психолог, а может быть хороший, там, не знаю, коуч, наставник, тренер, как хотите, так и назовите. Вам чтобы раскрыться, не хватает немножечко уверенности в себе, не хватает уверенности в собственных силах, веры в свои возможности. Вот, ну не знаю, может так вас воспитали, может быть вы сам по себе человек мягкий и сложно в это поверить. Вот, так что будьте предельно аккуратны. Вас, ну, защищают и ведут, это точно, видите? Здесь вот эта хищная рыба, да, с одной стороны, с другой стороны, но здесь одна голова собаки, и здесь другая голова собаки. Эти головы, они, ну, собакам принадлежат, да, но они разные, потому что одна из них — это ваш род, очень мощный род, а вторая — это ваш ангел, и это высшие силы, которые вас защищают. То есть защита у вас мощная, тут не подкопаешься. Но тем не менее, да, вас защищают на тонких мирах, но то, что происходит в жизни, конечно же, нужно самим пытаться себя держать на плаву, понимаете? Еще раз говорю, да, вам бросают спасательный круг, но насколько вы будете долго за него держаться, насколько вы будете там барахтаться, карабкаться, плыть, настолько вы себя и спасете. Вот такой момент очень четко здесь показан. Так, еще я вижу, кроме плохого и хорошие моменты. Во-первых, к вам идет новость о человеке, который, ну, для вас готов на все. То есть совсем скоро вы узнаете, что есть некто, кто вас любит сердцем и душой. Этот человек, он, ну, скажем так, тайный поклонник, что ли, да? Человек, может быть, из прошлого. Человек любил вас, да, любил вас много-много лет. Это чувство, это не новое чувство, это чувство, которое пронесено просто через время, через года. Вот такой момент. Вы об этом узнаете. Будет легкое сожаление, да, что если бы человек как-то там раньше среагировал, там, сказал бы, обозначился, все могло бы случиться по-другому. Но с этим человеком у вас будет либо какой-то необычный разговор и попытка, да, вот прям попытка, что ли, построить отношения. Либо у вас будет страсть. Но страсть какая-то скоротечная, да, вот вы, ну там, не знаю, буквально там неделю, да, я утрированно говорю, да, неделю вы встречаетесь, а потом вы понимаете, что все-таки нет, ну разные вы люди, и вы расходитесь. То есть останется легкая тень сожаления о том, что ну, почему не получилось, да? Почему так все сложилось, почему так в жизни все сложно. Честно скажу, человек не ваш. Этот человек ваш, скорее всего, какой-то кармический близнец, друг, товарищ, не знаю. В прошлых жизнях однозначно вы встречались. И в этой жизни вас притягивает друг к другу. Но вы не для любви должны быть вместе, а для дружбы, для поддержки друг друга, либо для того, чтобы какие-то определенные испытания с друг другом пройти. Вы это поймете, но поймете гораздо позже. А на период, когда вы будете вот в общении, да, будет какое-то, ну, сожаление, да, сожаление, что вот не получилось, не сошлось. Огромное желание будет попробовать. Но еще раз говорю, ну, слишком вы разные, вы друг другу не подойдете. Расстраиваться не стоит. Я не вижу здесь расстройства. Я вижу сожаление, но расстройства нет. Почему? Потому что у вас есть ощущение, что ваш человек совсем другой. Оно есть, это ощущение. И вы этого другого человека уже прям чувствовать начнете, да, ощущать его начнете. Возможно, кстати, приснится вам этот другой человек, да. Может быть, даже несколько раз приснится. То есть, а может быть, даже это будет сон наяву, да, вам видение будет о каком-то человеке, который станет вашим любимым, который для вас
сердце и душу отдаст, да, и которому вы с большим удовольствием сердце и душу отдадите. В любом случае, да, с тем другим человеком у вас будет любовь, чаша любви у вас с другим человеком, общий кров, общий дом. Но этот человек у вас, ну, в будущем идет, да. Вы как бы еще с ним не знакомы, может быть, да, не общались. То есть либо знакомство какое-то такое случайное, поверхностное. Еще вы не подозреваете даже, да, что этот человек именно он. В любом случае, Здесь у вас ситуация того, что очень короткий путь у вас с кем-то будет. Но опять же таки, да, сожалений не будет, потому что вы уже изначально отвернуты от этого человека. То есть этот человек вас очень сильно любит и по вам плачет. А вас это, ну, просто как возможность, да. Вы думаете, ну, а что б не попробовать? И вы попробуете. Так, еще, смотрите. Ситуация решения 3 дел. 3 важных дела вы порешаете, причем как-то по очереди вы их будете решать. У вас еще потом пойдет задел на 4, но 4 отменится и не придется. Я вижу, что вы своими руками, своей светлой головой придумываете просто какие-то гениальные идеи, и вы идете и решаете. То есть перед вами, ну, нет никаких, как говорится, ничего невозможного для вас нет. Все вы делаете. У вас даже, если так подумать, да, буквы я, вы сильны, вы личность, вы мощная личность. Вы можете практически все. Поверьте в себя, откройте свои эти способности и идите вперед. Ну и, конечно же, вот как я вас предупредила, да, избавьтесь от того, ну, кто пытается вас втянуть в неприятности, кто пытается вами попользоваться. И все будет замечательно. Так, мои дорогие, гадание мое на этом закончено. Желаю вам, чтобы у вас все произошло самым лучшим образом, и вы не столкнулись с какими-то страшными, опасными и неприятными моментами. Любви и счастья вам, мои дорогие. На этом все. Всем пока. Всем пока-пока.